вечерний костерчик на закате дня. Ра-ра-ра. Красота. Выйду ночью в поле с костром. Мы с костром на Волге споем. Только мы с костром. Красота. Это просто праздник какой-то. Шикарным, шикарным. Отдыхаем мы хорошо. Только устаем очень. Да, потом реабилитация нужна. Вот Алексей, тяжелоатлет. Папс, папс, папарабара, папс, папс. Молодец. Вот это же Ботинский. Один. Без ансамбля. Без ансамбля. Самбля. А ты говоришь? Сдюжил. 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 Сдюжил, старик. Поживем еще тогда.